Привет от нас с котом. У нас зима, холод, и надо топить камин. И я решила показать, как я это делаю. Я научилась тоже по какому-то мануалу в Ютубе. Вроде бы все просто, но не все очевидно. Я уже здесь вычистила с прошлой топки золу. Осталось только уголь. Открыла оба затвора. Это труба, которая наверху, а это поддув снизу. Все должно быть открыто. У меня это вот такими штучками задвинуть, отодвинуть. Вот такими штуками оно регулируется. И дальше все зависит от того, как сложишь эти дрова. Я беру крупные, кладу их вниз. Ну, тут такие не сильно большие, но не самые мелкие. В общем, если есть покрупней и поменьше, кладите те, которые покрупнее, вниз. Дальше берем палочки потоньше, накладываем их перпендикулярно. И что еще я использую? У меня есть вот такие кокосовые штучки, они пропитаны кокосовым маслом, разжигающие такие палочки, не знаю, бомбочки. Это может быть что угодно для разжигалки. Они хорошо держат температуру и держат огонь. Вот я его кладу в серединку, буду его потом поджигать. Сделаю себе, чтобы удобно было. Вот две такие. Одну вот такую в серединку. Можно их побольше положить, но главное, чтобы был между дровами зазор для воздуха. Ну и сверху что-то совсем мелкое. Снова перпендикулярно. У меня в этом году есть еще кора березовая. Вот она прекрасно тоже для розжига подходит. Ну и все. И поджигаем. Поджигаем вот эту бомбочку. И ждем, когда разгорится. Принцип в том, чтобы этот костер наш каминный горел сверху вниз. То есть сначала горят самые мелкие, поджигают более крупные, дальше еще более крупные и доходят до самых толстых поленьев. И таким образом он у вас всегда разожжется. Даже когда давление на улице, не знаю, какое оно, высокое, низкое. Ну, то есть, когда дождь собирается или в дождливые дни, когда как будто воздух давит на трубу. Я не очень хорошо учила метеорологию в университете, поэтому за точность своих формулировок не ручаюсь. Но да, вот когда дождь или перед дождем, бывает очень тяжело растопить. Но вот таким образом с этими бомбочками можно парочку положить. Все очень хорошо работает. Ну вот, оно разгорелся. Везде пошла жара. Можно потихоньку закрыть дверцу. Я ее не закрываю сразу до конца. Я жду немножечко. И потом потихоньку прикрываю. И первую топку я прожигаю до конца, как учили дяденьки в интернетах. Я прожигаю ее до конца. И когда там остаются красные угли, тогда я кладу вторую партию. И открываю дверцу тоже очень-очень медленно. Чуть-чуть, вот буквально так вот. Чуть-чуть приоткрываешь зазорчик. И ждешь, чтобы выровнялась там температура. Не сразу бы она падала. И так вот потихоньку.
Ну и все, после второй топки уже можно подкидывать как хотите. Вот эти вот штучки, затворы, иногда, когда не так холодно в доме, я прикрываю, ну, чуть-чуть. Но я слышала мнение, что от этого копоти больше собирается в трубе. Не знаю, насколько оно собирается. Когда уже разогрелось все, я на где-то, ну, на половинку прикрываю нижний поддув. Ну вот. Вот и вся наука. Довольно просто. И всегда это срабатывает. Никакой газеты я не разжигаю, ничего. У нас есть разные кокосовые, которые вот у меня. Есть еще какая-то кокосовая вообще масса, чем-то тоже маслом пропитанная. Но я стараюсь не использовать химических каких-то, чтобы оно не воняло мне на весь дом. Ну вот, что скажешь? Все, кот попу подставил, готов согреваться.